Знаменитые горы Аватара. Национальный парк Чжанцзядие располагается на северо-западе провинции Хунань в Китае и является частью огромного заповедника Вулин-Юань. Хребет Вулин отмечен более чем 3000 столбов и пиков из кварцевого песчаника. Высота многих из них составляет более 200 метров, а отдельные колонны доходят до 350 метров. Резко контрастирующие по цвету с зеленью светлые скалы будто плывут в воздухе, а необычные их формы занимают воображение. Красота и необычность природы здесь просто невероятны. Горы, ручейки и дорожки среди пышной растительности восхищают и воодушевляют. Кажется, что ты попал в сказочное царство. И вот-вот появятся какие-нибудь перелетающие со скалы на скалу волшебные создания. И самому хочется взмыть вверх. Самые красивые пейзажи расположены вдоль ручья. Прогулка здесь может стать самым сильным впечатлением в жизни. Эта затерянная в субтропиках территория долгое время была известна очень узкому кругу людей. Лишь в середине 20 века местные китайские художники открыли эти прекрасные места. Говорят, что более 97% площади парка покрыта густой растительностью, среди которой встречаются редкие виды деревьев, растений, а также животные, например, исполинская саламандра. Самая крупная земноводная на Земле. В Чжанцзядие несколько туристических зон. Можно обозревать скалы сверху, можно спуститься вниз и прогуляться по ущелью. Или, например, подняться на скалу высотой 330 метров на самом высоком в мире лифте Байлун. Все величие и великолепие этого парка не передадут никакие фотографии. Своеобразие Улин-Юаня во многом определено его историей. Геологический разрез территории состоит из нескольких слоев. В верхней части практически горизонтально залегают известняки пермского возраста. Ниже них дивонские кварцевые песчаники мощностью 500-600 метров, под которыми снова залегают известняки уже кембрийские. Все это в далеком прошлом представляло собой морские осадки. В последующем интенсивные тектонические движения на территории Улин-Юаня раскололи породы и образовали крайне густую сеть трещин самых разных направлений, которые постепенно расширялись за счет выветривания. Из-за теплого и влажного климата, а в год здесь выпадает более 1400 мм осадков, и температура составляет 16 градусов, верхний слой известняков был полностью размыт. А в песчаниках стали интенсивно расширяться трещины. И отдельные блоки стали вертикально воздыматься. Большая мощность и однородность горизонтально залегающих песчаников обеспечила значительную высоту столбов и их невероятную сохранность. Если бы слои песчаника были неоднородны по прочностным свойствам или залегали бы под крутыми углами, то пики уже давно бы разрушились. Очень важно в геологических процессах, как работает вода. Она будет размывать трещины до текущего базиса эрозии. В Чжанцзядие можно увидеть, что столбы песчаника располагаются на нескольких уровнях. У подножья самых нижних столбов течет речка Суоси и многочисленные ручьи. Именно отсюда, глядя снизу на уходящие в небо пики, поражаешься мощи и величию сил природы. Пики, у которых соотношение высоты к ширине достигает 1 к 20 или даже к 40. Если песчаникам Улин-Юань обязан каменным лесом, то выше и ниже лежащим известнякам многочисленными пещерами. Например, в восточной части парка на отметках ниже 400 метров располагается знаменитая пещера Желтого дракона.